Сегодня я хочу вам рассказать, как сделать домашние леденцы от кашля, которые будут натуральными и которые можно будет даже деткам. Просто деткам пропорцию специй нужно будет добавить чуть меньше. И хочу обратить сразу ваше внимание, что беременным девушкам нужно будет посмотреть те специи, которые я кладу, можно ли их применять при беременности или нет, и заменить чем-то другим. Итак, сегодня мы будем с вами делать карамель на основе яблочного отвара. Для этого я заранее сварила уже 2 яблочка и приготовила отвар. В итоге мы получили где-то 300 мл водички. Когда мы варим карамель на леденцы от кашля, то сахар и водичка используются в равных пропорциях, поэтому и сахар, и водичка по 300 мл. Мы используем лимончик, мы используем из специй имбирь, кориандр, мускатный орех, кардамон, корица и гвоздика. Из всего этого только гвоздика не меленая, потому что мы не нашли ее, она у нас целенькая. Мы ее используем несколько штучек буквально, добавив внутрь. Также я добавляю уксус, как обычно, в классический рецепт, для того, чтобы леденец получился прозрачным, чтобы был по вкусу, в принципе, как леденец, просто он будет с добавками специй. Итак, начнем. Засыпаем сахар в кастрюлю. Засыпаем его сразу не на плите, чтобы сахар не пригорел. Высыпаем весь. Прежде чем поставить на огонь, мы будем варить карамель на максимальном огне. Хорошо перемешиваем. Палочкой для суши деревянной помещаем сразу же на огонь. И включаем максимальный огонь. Но чтобы днище кастрюльки, за днище кастрюли не переходили наши язычки пламени. Помешиваем. И периодически будем смотреть до закипания, чтобы поместить все ингредиенты. Когда наша жидкость закипает, то мы видим, что весь сахар практически растворился. Мы доводим его до полного растворения, чтобы снизу не было видно крупинок. Хорошо поднимается пеночка уже, жидкость стала у нас полностью прозрачной. Вы видите, что там уже ничего не осталось. Мы берем уксус. Можно брать обычный яблочный 6%, можно брать обычный столовый уксус, любой уксус. Ну, так как мы варим на яблочном отваре, то уже берем и яблочный уксус. И на такой объем до 300 мл это чайная ложечка, то есть мы его добавляем в колпачок. Чисто для того, чтобы сахар не засахарился. Перемешиваем. После того, как мы перемешали уксус, мы даем ему буквально секунд 30-40 прокипеть. И начинаем понемногу добавлять наши специи. Обращаю ваше внимание, что специи можно добавлять понемногу, чтобы не вызвать никаких аллергических реакций. Например, кориандр. Мы берем буквально чуть-чуть на чайной ложечке, на кончике чайной ложечки. Добавляем. Имбирь. Тоже на кончике чайной ложечки. Добавляем. Мускатный орех. Я его добавляю чуть меньше, потому что он очень имеет интенсивный запах, поэтому я его не буду добавлять слишком много. Еще меньше, чем всех остальных специй. Кардамон. Все эти специи обладают общеукрепляющим эффектом для нашего организма. Они помогают нам бороться с простудами. Некоторые из них имеют отхаркивающие особенности. Корица. Корица тоже имеет хорошие свойства, плюс у нее очень приятный пряный запах. И с яблочком вообще будут отличные леденцы. И напоследок мы добавляем гвоздичку, буквально одну, давайте добавим 2 штучки на такой объем, чтобы не было слишком много. В конце мы это все перемешиваем. И выжимаем еще сок лимончика, чтобы не было так слишком приторно. Карамель приобретает красивый такой оттенок. Мы отрезаем буквально небольшой кусочек лимона, хорошо выжимаем его. Если кто-то любит, то может мякоть прямо туда класть. Тогда леденцы будут с небольшой мякотью, когда вы будете рассасывать. Все, мы выжали лимончик, хорошо перемешиваем и оставляем карамель вариться на большом огне до готовности. Как она будет готова, я буду показывать, как это проверять.
Когда карамель начинает быть готовой, ввиду того, что мы добавили равное количество сахара и воды, то чуть-чуть дольше времени тратится на то, чтобы уварилась и закарамелизировалась, но зато хорошо все специи закарамелизируются, и они будут прикольно хрустеть на зубах, когда мы будем это все есть. Как проверяется? Когда сверху карамели появляется пеночка, на палочке карамель стекает уже такими пузыречками, то есть она не так быстро, как вода, стекает и пузырится. Мы берем стаканчик с холодненькой водой, палочку для суши, мешаем и аккуратно, чтобы не капнуть на пальцы, переносим в стаканчик с водой палочку для суши. Когда мы поднимаем, на палочке уже образовывается карамель. Наша задача, чтобы карамель при нажатии не деформировалась. Вот буквально еще чуть-чуть, секунд 30-40, и доварится карамель. То есть она должна стучать. Она сейчас стучит, но чуть-чуть деформируется. Когда карамель готова, мы выключаем с огня. Обязательно снимаем кастрюльку на другую конфорку, где не было горячо, чтобы пена вся осела. Потому что в тот период, когда мы будем разливать, если пена еще бульбашками, то вся наша пена просто выльется из наших формочек. Мы для того, чтобы разлить аккуратные одинакового размера конфетки, будем использовать силиконовые формочки. Сейчас покажем какие. Мы будем использовать формочки в виде сердечек, в виде яблочек, в виде еще одного вида сердечек, красивые формы розочек, в которые мы будем заливать совсем чуть-чуть, так как здесь есть такие как определяющие контуры, куда можно залить. Заливать необходимо совсем немного в форму, чтобы... И вот такую вот еще будем заливать. Почему я использую формочку? Можно как бы разливать и на пергамент. Но пергамент не будут немного растекаться, то есть не получится красивый контур конфетки. Можно сделать подносик с сахарной пудрой, сделать пальчиками выемки небольшой глубины, куда эти карамельки будут заливаться. Посмотрите, какой красивый цвет у нашей готовой карамели. Из-за того, что много специй, лимончик, он приобрел такой насыщенный коричневый оттенок. И теперь мы берем совсем немного. Пена, как вы видите, осела. Буквально по чуть-чуть разливаем в каждую формочку. То есть делаем такие леденцы, которые обычно берем в магазине, чтобы удобнее было кушать. Потому что так как они будут насыщены травяным со специями вкусом, чтобы это не было много. И нам достаточно, главное, увлажнить наше горло во время кашля, чтобы не было больно. Сейчас мы разольем по всем специям. Видите, вот если, когда немножко пенка, благодаря специям он еще немножко пузырится. Поэтому резко наливать не стоит. По чуть-чуть. Обязательно руками не помогаем себе, потому что вы видите прекрасно, что капают капельки. Температура готовой карамели 165 градусов. Если попадет вам на руку или на перчатку карамель, то это будет ожог. Ожог, причем, возможно, будет даже с пузырями. Поэтому, если вдруг так произошло, что попала карамель, сразу снимаете перчатку. Если вы без перчаток, то сразу моментально под холодную воду. Необходимо слить, сделать прохладной кожу, чтобы ожог не распространялся внутрь кожи. Итак, эту формочку мы залили. Я использую специально, вот как вы видите, есть формочки глубокие, длинные, такие большие, их неудобно будет кушать. Поэтому вот в такие формочки розочки, здесь есть серединка. Я прямо в нее аккуратно заливаю, чтобы не выходила за пределы. И будет красивая в данной ситуации формочка. Очень порадуют такие конфетки деток с красивой формочкой. Ну и взрослым, в принципе, будет красиво такое поесть. Сейчас мы разольем и уже покажем, когда они будут застывшие. Так как у нас осталась карамель, то мы можем вам показать, как сделать карамель с медом внутри. Как вы знаете, мед нельзя греть, поэтому я не рекомендую добавлять мед в саму карамель во время приготовления. Но в конце мы можем это сделать. Смотрите, мы наливаем готовую карамель на силиконовый коврик. По такому же принципу, как до этого я показывала карамель,
как формировать карамельный пластилинчик. Вот мы его налили. Можно использовать палочку для суши для того, чтобы аккуратно снять всю карамельку с кастрюли. Буквально минутку, чтобы она схватилась. И после этого мы начнем формировать шарики с медом. Я покажу как. Итак, когда карамель начинает застывать, при нажатии ее идет небольшая рябь, и она не растекается с коврика. Мы делаем следующими движениями. Карамель начинает формироваться. Нужно подождать буквально еще чуть-чуть, потому что сразу таким образом мы сделать не сможем, оно еще не схватывается. То есть схватываются края, и мы его как тесто заворачиваем внутрь. Пока расскажу о начинке. Мед должен быть, который немножко засахарившийся, потому что если вы будете брать жидкий мед, он у вас будет растекаться, то есть примерно вот такая текстура меда должна быть. Мы будем брать совсем чуть-чуть, то есть это на 2 конфетки, то есть половину конфетки, примерно кончик чайной ложечки. Потому что когда вы будете есть конфетку со специями и мед будет внутри, вам будет уже слишком приторно его рассасывать большое количество. Поэтому завернем совсем немного. Текстура для карамели, для заворачивания вот такая, видите? То есть пластилинчик. Буквально еще чуть-чуть, она должна хорошо отлипать от коврика. Отрезать карамель можно либо ножничками, я использую ножнички кулинарные, либо отрывать руками, но тогда необходимо проводить несколько манипуляций. Вот карамель у нас получилась. Мы берем кусочек карамели, отрезаем. То есть можно даже еще чуть-чуть меньше, чтобы удобнее было рассасывать. Раскрываем его хорошо. Берем чуть-чуть меда. Формируем из него шарик, кладем в карамель. Так как мед липнет, то сразу берем прямо с рукой, заворачиваем этот мед в шарик. И делаем вот такие движения. Можно его чуть расплющить, чтобы удобнее кушать было. У нас получается вот такая конфетка, которая при рассасывании будет с медом внутри. То же самое мы проделаем со всеми остальными кусочками. Можно в руке формировать желобок, кому как удобнее. Небольшое количество меда, внутрь желательно. Завернуть и прямо с пальца снять. Такие конфетки можно сделать детям на палочке, потому что они, в принципе, получаются довольно большого объема. Мелкий объем будет очень неудобно приготовить. Можно вставлять палочку в саму карамель, потом аккуратно вставлять мед и все заворачивать. Если карамелька сейчас липнет, то это ничего страшного. Главное, вот когда мед вот остается, его обязательно нужно закрывать еще кусочком карамели. Ну, эти мы просто наделаем кусочками уже без меда. Потому что я, в принципе, мед не особо люблю. Мы решили назвать эти конфетки лечебные каштанчики с медом, потому что они реально очень красиво смотрятся и похожи на каштанчик по цвету. Как мы собираем конфетки? Конфетки обязательно пересыпаться должны сахарной пудрой, иначе они слипнутся. Мы на том месте, где мы их лежали. Кстати, разливать, как я уже говорила, можно и на ковриках, даже таких силиконовых, но оно тогда будет растекаться. Конфетки нужно обязательно хорошо пересыпать сахарной пудрой. Иногда я даже делаю вот таким образом, когда они уже чуть-чуть схватились, в саму емкость с сахарной пудрой. Хорошо перемешиваю рукой. То есть по факту на выходе у вас конфетка должна быть со всех сторон идеально замешана с сахарной пудрой. Тогда они не липнут к краям. На дно мы насыпаем тоже сахарной пудрой
и вынимаем по одному леденцу. Тут они получаются такой красивой формы. Внутри видны специи. И аккуратно, чтобы они не потрескались, потому что, так как они очень хрупенькие, то есть они не очень плотные, чтобы удобнее было есть. По очереди высыпаем все леденцы. Карамели я использую стеклянную баночку, можно брать фарфоровую, любую глиняную, можно брать пластиковую. Самое главное, чтобы она была идеально сухая внутри, пересыпана снизу чуть-чуть сахарной пудрой, чтобы карамельки туда не ударялись. И обязательно с крышечкой, потому что хранить нужно в герметичном сосуде. Мы аккуратно берем наши карамельки, они, как видите, все идеально просахарены сахарной пудрой. И аккуратно запаковываем туда эти карамельки. Слишком быстро засыпать не нужно, потому что карамели могут побиться, и у вас будут просто осколочки. Остаточную сахарную пудру тоже мы засыпаем сюда и немножко как бы встряхиваем. И закрываем крышечку. Вот такие карамельки помогут вам смягчить горло в осенние и зимние вечера, когда похолодает. Если вы хотите сделать карамельки именно для детей, то добавьте чуть меньше специй и сделайте их не такими проваренными, чтобы были светленькими. Приятного аппетита!